Вот, одним словом. Лодка уже готова, снаряжена. Сейчас будем отправлять первых диверсантов в эту самую, во Францию. Они уже готовятся. Есть добровольцы. Добровольцы сами решили. Мы им даем пищу, воду, там всякое такое. Теплую одежду даем. И отправляем. А что делать? Лодка есть, добровольцы есть, уже грибут. О, да, да, это тренировки, тренировки. Это у нас этот лагерь подготовительный здесь, э, как переправлять диверсантов во Францию с Англии. <соцентр> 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 вот такие, э, это, это все эти это инструктора здесь инструктор <соцентр> по переправке. Вот это главный инструктор Роман тренируется, видите, ну они проходят, все по плану, все по плану идет. Идет все по плану. Да, Жека? Это э, второй инструктор. Э, ты чему учишь этих ребят? Расскажи, какие у них, они у тебя проходят, какой инструктор? Насчет... Плавай по берегу ну, камня, в Да не по -да Ну да-да-да. нормальный да, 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 но какие более конкретно ты их учишь приемы? Расскажи, может, один-два приема. Крипсти! Главное, крипсти! Особенно, когда начнется отлив. Для, для грибки я, я, я понял. молодец, все, спасибо. Два, уже двое пошли. Видите, два добровольца, ну, хотят сегодня быть э, возле этой эйфелевой башни в Париже. Почему бы и нет, да? Мы им разрешаем. Пусть плывут два хлопца. Добровольца. Виталик и Вадик. Виталик! Виталик! Не забудь, там надо говорить Бонджук! Бонджук Савамонави! Мы Далец. уже начинаем переживать, что их Далец может ходит, унести. Далец. Далец Такие два. Будет хорошо? Молодец. Ну а эти ребята ушли во Францию. Так что... Будем завтра звонить уже им, это самое. Будем говорить бонжур, савамонами и так далее, да? Спасибо большое. Все, ребята, пока и до свидания. До скорого эфира.